Всем здравствуйте, всех приветствую. Сегодня покажу вам такой замечательный снуд, который называется «Четыре ветра». Вот такое интересное название. Снуд очень красивый. У него необыкновенно красивое сочетание цветовое, то есть цветовое решение этого снуда мне очень нравится. То есть вот на таком коричневом фоне расположены вот такие вот фрагменты с включением синих оттенков, золотистых, желтых таких вот. Получается очень стильно, очень гармонично. Вот такой вот интересный снуд, называется «Четыре ветра». Вот так у него выглядит внутри рисунок. Очень красивый снуд.